Нет, конечно, может быть, мы не можем этого отрицать точно. Но смысла об этом рассуждать нет особо. Ну как, это же интересно, отсюда Интересно, можно но какие-то смысл? выводы сделать, там, снять фильм. Ну, снять. В этом половина физиков видит. Например, недавно мне понравилась теория по поводу вот этой квантовой неопределенности. Вот. Там чувак придумал систему типа матрицы. Ну, типа матрицы изображения. И он доказал, что если проецировать на матрицу изображения вот точные расчеты, то примерно будет вот как раз Это не надо больше наливать? кванты. Что? Вот, как раз Ну, увидим что ты то, что мы уже наблюдаем в этом не микромире. Это если просто у тебя изображение с ограниченным количеством пикселей. Оно в любом случае будет ограничено количеством пикселей, потому как, во-первых, мы не можем видеть больше пикселей, чем у нас вот сейчас. То есть это точность расчета, то есть нельзя рассчитать бесконечно точно, то есть это погрешность расчета. Вот эта вот теория неопределенности, вот в микромире, вот это очень странное, да, что ты не можешь одновременно определить местоположение и энергию, да, частицы. Это погрешность расчета. И что, соответственно, если... Вот у него там интересно было, Так и не надо, у нас же есть палатка. что там можно создать модель, при которой Я снимаю. очень похожу на пиксельное изображение, в примитивном виде, что в принципе Могу можно тогда позвонить, объяснить, наверное. зачем вообще произошла вот эта Ой, теория неопределенности. а может и не могу. Зачем вообще был мир создан? Нет, Нет, зачем, я пока не зачем могу. он был включен вот Мне надо это, искать свой телефон. вот эта аксиома неопределенности для микромира, потому что невозможно рассчитать бесконечно точно эту матрицу. То есть есть определенное ограничение расчета. Есть количество пикселей, которые будет, скажем так, необходимо и достаточно. Да, достаточно. Больше просто И из не У меня лезьте завален просто вниз, горизонт, там уже просто ничего не нету, там уже только оказывается. это проектор, который направляет вот сюда. Вот. Мне понравилось, то есть, ну, я говорю это о том, что физик, вот, если бы он не верил в то, что мы живем в матрице, он бы не придумал эту хреновину и не развил эту теорию. Вот. Понятно. Всего лишь погрешность расчетов. Постоянная планка, погрешность расчетов. Это Дьяченко. Я читала рассказы Дьяченко. Не читали? Там примерно такое же. У них там такая телега. Ну, у них похоже. Там мир этот какой-то, мир, там та-та-та. У них определенные ритуалы. Вот. Как связано с И какой-то там, ну, в общем, ходят эти шаманы, их убивают, потому что они истину о мире тебе скажут. Это секрет большой. И потом он ей там сказал эту истину о мире, ну, как бы этой наследнице. И потом умирает старый король. И говорит, он тебе же сказал эту истину. Что он тебе сказал? Она так моргнула и говорит, просто он сказал, что солнышко, она, говорит, не выдала ему перед смертью. Что он сказал, что мы просто на конце, говорит, системной платы находимся. То есть просто нас придумали, мы игра. Она ему это не сказала, чтобы... Она единственная знает в этом мире, потому что как бы шамана убили, но он успел ей сказать. А всех шаманов уничтожали, потому что это истина об этом мире, что это игра компьютерная. Кто уничтожил шаманов? А чтобы, наверное, ФСБ? система, чтобы не узнали правду. Так об этом, в общем-то, в нашем мире много кто говорит. Вот, и как бы она Слушай, а ты сталкивался вот с теорией, которая... не была рассказала для фильма никому про «Матрица»? это, чтобы Вот не это, смущать ну, никого. Философия, на основе которой построена это. Ну, смотря что подразумевает, то есть солипсизм, например, если брать, ну, как часть, да, то он давно. Теория в чем? О том, что есть некие коды, да, или что? Ну, они же не придумали матрицу после скаловой. Конечно. Но у них там набор куча разных философских теорий. Ну, как написано в Википедии, да. Я Костерок, вот пытался костерок по там ссылкам что-то что-то тлеет. обнаружить, какие-то вот эти теории. Я вот прямо так предметно не копал. То есть, Я- может быть, я что-то натыкался, встречал, но так, либо случайно, либо по ходу там других каких-то своих интересов. Мне как бы не настолько интересно, потому что я знаю, что никто не знает абсолютно Это истину, чайки. поэтому это просто рассуждение этих людей. Не заметил. Но интересно просто вот чуть-чуть побольше об этих рассуждениях. Ну, интересно, мне тоже согласен. Надо Вообще, мне так вот птичкам. интуитивно видно, что там и буддизмом пахнет.